Неделя моды во Владивостоке стартовала с приезда известного модельера Вячеслава Зайцева. Как мы одеты, вот вопрос, который больше всего волновал журналистов. Маэстро успокоил. Здесь все красивы, правильно одеты и причесаны. Тренды на лицо, яркие цвета, крупные украшения. В общем, Владивосток не отстает. Другое дело, что в России пока не в полную работает индустрия моды. Хотя может, поделился модельер. Здесь у нас в России? потому что сегодня есть все для того, чтобы мы были в общем лидерами к сожалению, правительство наше не понимает этого понять, поэтому мы находимся в состоянии такой невесомости какой-то определенной. Поэтому сейчас пришел новый министр, который заинтересован. Юлия, скажи, пожалуйста. Сейчас Минпромторг активно проводит политику. Мы видим очень Серьезные шаги в плане поддержки отечественной индустрии в Минпромторг в том числе обращается к Вячеславу Михайловичу как к ведущему лидеру российской индустрии моды с вопросами, с консультациями, и поэтому мы надеемся, что будут предприняты государственные определенные шаги, благодаря которым наша мода действительно станет международной европейской и по-настоящему активной индустрии, которая будет государству приносить деньги. Во всем мире индустрия моды ⁇ это золотое дно. Стало невозможным игнорировать модные тенденции. Одеваться современно – это не ветренная глупость, ведь мода составляет огромный пласт человеческой культуры. По одежде восстанавливают прошлое археологи и историки. По одежке, в конце концов, встречают. Но Вячеслав Зайцев не только краит, он рисует. Последнее увлечение – фотоживопись. Модельер, по его признанию, фотографирует все подряд. Потом обрабатывает на компьютере и переносит на ткань. Так рождаются уникальные принты это, наверное, стиль, который Вячеслав Михайлович придумал. Да, да, я думаю, да. А, он совершенно необычен. И вам... Я ни хрена не разбираюсь в компьютере, Единственное, что познал, те, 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 которые я работаю, и я испытываю такую радость, каждый раз, приходя домой, вечером, прежде, когда мы садимся, все в полдесятого я забираюсь наверх, на третий этаж сижу до ночи, потому что не могу оторваться от компьютера. Так получается интересно, что просто от, от этой радости, прикосновения к красоте, которая возникает на экране. Татьяна Парфенова и Татьяна Романюк – одни из лучших российских дизайнеров. Их наряды признаны произведением искусства. Наталья Козлова – историк моды, автор книги «Магия русского стиля». Именно эти женщины лет 20 назад решили вернуть России любовь к русскому. А сегодня они приехали во Владивосток знакомить Приморье с высоким и прекрасным в одежде. И для себя сделали интересный вывод, что здесь, на востоке страны, русского больше, чем в столице. И подметили еще несколько особенностей приморцев. Мне показалось, что вы быстрее нас говорите. А мне показалось, что вы очень большие патриоты, иногда говорите «мы», а про нас «вы». То есть не то, что мы целое, а вы э, Приморский край, Владивосток, как бы себя немножко выделяете. Преподаватели московской школы Fashion Factory раскрывают секреты выживания в индустрии моды. Ориентир они берут на тех, кто уже не одно десятилетие заправляет стилем. Италия, Америка, Япония, Китай. Именно у этих стран нужно учиться готовить модельеров, говорят эксперты. Студенты, которые там учатся, они учатся всему от, грубо говоря, придения тканей, заканчивая макетом принта. Созданием из, из этих нитей своего полотна эксклюзивно. И дальше они должны знать, куда эти материалы должны продать, какие магазины. Пресловутый кадровый вопрос назрел и в российской фэшн-индустрии. Сотни начинающих модельеров зачастую не знают, куда приладить свой талант после окончания института. Несостоявшимся Славом Зайцевым и Киром Пластининым приходится забывать о мечте больших показов. Некоторые начинают шить по знакомым, да, то есть набирают какой-то круг заказчиков и шьют именно для себя, для какого-то узкого круга. Потом, возможно, как-то расширяют да, свое творчество. Некоторые выпускают... Маленькие коллекции, которые тоже, ну, вот, у меня много знакомых они выпускают маленькие коллекции, которые тоже, в принципе, ну, узко ограничены, они расходятся тоже по узкому кругу людей, и ну, только по городу считают. Но я считаю, что достаточно сложно, когда ты выпускаешься, и ты действительно не знаешь, что делать, потому что у ну, тебя нет ну, грубо говоря, ничего, да? Однако именитые дизайнеры не советуют с головой окунаться в создание фантастических коллекций. До аншлага на показе моделиру необходимо узнать изнанку индустрии моды. Закончил вуз, иди работать. Не дизайнера. Иди работать на производство. Встань прилавка магазина. Не пытайся стать байером магазина. Встань за магазина. Российская мода с неблестящим прошлым имеет большие шансы на яркое будущее, уверены эксперты. По их оценкам, отечественные коллекции сегодня конкурентно способны на мировых подиумах. И чтобы закрепить позиции, ведущие дизайнеры говорят о необходимости изменения системы обучения, принцип которого применяют во многих отраслях. Студенты уже во время учебы должны заключать контракты на работу у состоявшихся модельеров с собственным отложенным производством. Тогда у нас в Приморье появится новая мода на моду.